Энгельсе состоялся муниципальный праздник для выпускников. Его участниками стали около 1000 выпускников, а также их родители и педагоги. Мероприятие проходило на набережной имени Михаила Рудченко. Куда планируете поступать? Аграрный. Аграрный, хорошо. Санкт-Петербургский экономический. Экономический. О, так, и вы... В Академию барона Штиглица. Куда? Академия барона Штиглица. Это где-то в ее фантазии. Штирлица не существует! Основная идея праздника – поздравление выпускников школ с вступлением во взрослую жизнь. И вы сегодня закончили школу. Перед вами большой, удачный, счастливый путь по жизни. Я хочу сегодня сказать огромные слова благодарности тем учителям, которые вас учили, и которых вы будете помнить всю свою жизнь, которые вложили в вас кусочек своей души, кусочек себя. У вас впереди большие, серьезные задачи, не бойтесь их. И все зависит от вас. Я вам желаю счастливого пути, счастья, здоровья, мирного неба над головой. Для виновников торжества была подготовлена насыщенная программа. Яркие музыкальные выступления, интерактивные игры, фотозоны для фотографирования, выборы короля и королевы выпускного бала, запуск светодиодных шаров и многое другое. Организаторы праздника постарались, чтобы выпускной вечер энгельских ребят стал незабываемым.